имеет свое точное, во-первых, положение, и ошибиться или плохо собрать его практически невозможно. То есть каждая деталь здесь идеально подогнана к примыкающей, поэтому, собирая эту всю конструкцию, у нас получается идеальная, во-первых, идеальная фигура, это раз, и ничего не режет глаз. Поэтому не нужно здесь ничего герметиком промазывать, чтобы закрыть щель. Мы смотрим, у нас здесь, во-первых, черный шов из уплотнительного шнура идет по всем стыкам. Издалека черные швы на контрасте с белым израсом смотрятся очень красиво. Что касается растопки, сейчас лето у нас, и ситуация такая, что мы столкнулись с трудностью во время розжига. Дым валил в помещение, несмотря на то, что у нас здесь высокий дымосборник, но здесь очень сложный путь дымовых газов.